Привет! Сегодня я буду распаковывать и выкрашивать коробку акварели «Белые ночи». Я купила ее с рук на Авито, но она полностью новая, еще никакие краски не были в использовании, и посмотрим, как они будут выглядеть. Это довольно старая коробка 2013 года выпуска. Вот здесь можно посмотреть дату или партию, не знаю, как это правильно называется. Стандартная коробка 24 цвета. И купила я ее ради пластиковой коробки, в которой, собственно, находятся краски. Сейчас таких коробок уже не выпускают «Белые ночи», «Невская палитра», но мне кажется, это вообще самый удобный вариант. Сейчас коробки металлические, тяжелые, а мне нравится вот эта пластиковая, она легкая, и более того, из нее кюветки не выпадают, как из более нового варианта пластиковых коробок «Невской палитры». Да, здесь, конечно, все необходимые вкладыши, вкладыш, на котором можно попробовать выкраску. И вот она, моя любимая часть с прикольной палитрой, которую можно примонтировать вниз. Такая маленькая, но для этюдов самое то. Я брала эту коробку для этюдов, чтобы где-то на пленэрах рисовать, начать вообще как-то рисовать на улице летом, пока погода хорошая. И да, моя любимая часть — это то, как здесь держатся краски. Если вы видели пластиковую палитру более новую от «Белых ночей», от Невской палитры, то знаете, что тут кюветки просто переворачиваются. То есть вот так вот, например, потрясти уже не получится. Вот это все-таки чуть-чуть можно потрясти. Я достану все кюветки, сниму обертку, выкрашу их в том же порядке, в котором они здесь находятся. Но я сразу скажу, что в таком виде я ее не буду использовать, я какие-то цвета заменю, потому что каких-то цветов мне здесь не хватает, а какие-то мне точно никогда не пригодятся. Ну и кроме того, просто такой маленькой выкраски мне недостаточно, я еще попробую дополнительно выкрасить цвета на отдельных карточках, чтобы у меня было побольше информации о том, как они себя ведут, в том числе, как они себя ведут в смесях. Окей, давайте начинать. Я заранее себе сфотографировала на телефон тот порядок, в котором идут краски. Порядок имеет значение. Здесь краски более или менее распределены от холодного желтого дальше по спектру. Теплые желтые, оранжевые, теплые красные, холодные красные, фиолетовые, теплые синие, холодные синие. Ну, зеленые, на мой взгляд, немножко не по спектру распределены, но, в общем, разберемся в процессе. Но я все-таки их буду выкрашивать в таком же порядке, в котором они даны. Тут определенная логика прослеживается. И сначала я сниму все этикетки. И этикетки я тоже не буду выбрасывать, я их наклею просто на отдельный лист, чтобы если мне потом понадобится какая-то оригинальная информация с этикетки, я могла ее всегда найти. Ну, этикетки тоже наклею в таком же порядке, в каком краски идут в коробке. Самый вообще любимый момент, когда нужно достать все кюветки из новой коробки и выкрасить. Это ощущение распаковки кюветок. Старые кюветки тоже сейчас не такие. Здесь всякие такие интересные следы старого лака. На новых кюветках такого не встретишь. Ну и бумажки тоже сейчас не такие вкладыши. И даже, кажется, фольга тоже сейчас не такая. Сейчас посмотрим, как выглядит 7-летняя краска. Вообще, есть ли там что-то, что будет работать. Да, краска на вид нормальная. В принципе, люди 40-летними красками «Белые ночи» рисуют, поэтому все должно быть с ней хорошо. Вот старая кюветка так выглядела. Я, кстати, кюветки сразу подписываю перманентным маркером, чтобы не запутаться. Можно указать номер краски или название. Я предпочитаю номер указывать. И я подготовила карточки, на которых буду производить выкраску. Вот так вот эти карточки выглядят. Чуть-чуть посложнее, чем просто кусочек бумажки. Ну, просто карточка распечатана на самой дешевой акварельной бумаге. Я здесь сразу указала название краски, номер с этикетки, какие пигменты входят и какие свойства. Но вот это старая акварель, здесь свойств не так много указано, как
можно было бы указать. Раньше Невская палитра указывала только светостойкость в звездочках и наличие пигментов. Сейчас, конечно, там больше информации. Но все-таки я буду указывать только ту, которая есть, чтобы это было по-честному. И вот да, на этой карточке я могу уже побольше всего попробовать, не только как цвет выглядит сам по себе, но и как он размывается, как он смешивается с противоположным цветом, то есть как его можно затемнить. И еще я буду пробовать его в смеси с белилами и в смеси с черным. Не все вообще любят белила, не все любят черный, но мне кажется, так получится больше информации о том, что вообще из себя этот цвет представляет, что можно из него получить. Но пока карточки отложу, пока я просто подпишу кюветки, а также их просто буду подписывать теми номерами, которые указаны на упаковке. По номеру я потом всегда смогу понять, какой это цвет. Ну, вот это 203. Все, в принципе, после того, как я кюветку подписала, мне от нее больше ничего не нужно, я могу ее сразу назад убрать. И вот так же я со всеми остальными кюветками поступаю. Вот немножко охра как-то выглядит странно, на ней что-то белое. Я думаю, это просто клей от бумажки. Ну, посмотрим. 218 номер. Кстати, интересно, что раньше на краске был ГОСТ в советское время, прям ГОСТ на акварель. Его можно найти в интернете, почитать, узнать оттуда много интересного. И в тот ГОСТ даже было включено, какой должна быть фольга, в которую заворачивают кюветки. Какого размера должны быть кюветки, сколько миллилитров. Что должно быть на упаковке указано. Например, цена должна быть указана. И также светостойкость по ГОСТу необходимо было указывать. Вообще можно очень много из этого ГОСТа узнать. Всякие свойства пигментов тех или иных. В нем было прописано, какие вообще могут быть краски, какие пигменты могут использоваться для приготовления этих красок. И в том числе была дополнительная информация, например, насколько липкими вообще могут быть краски и тому подобные истории. В частности, кстати, там была также указана грануляция. Ну, точнее, не грануляция, там было указано, какие краски более гранулированы, какие менее гранулированы. Не помню, как это называлось, но, в общем, прям было указано, в каких красках должен быть меньше, маленький помол, в каких красках должен быть крупный помол. Но многие цвета в этом ГОСТе, они были какие-то странные. Видимо, недостаточно светостойкие. И потом их убрали. И более того, там есть пигменты, которые вообще сложно найти, как этот пигмент выглядит в виде, в котором мы знаем пигменты, поскольку в этом ГОСТе никаких индексов не использовалось, международных индексов пигментов. Там использовались только названия. Например, кобальт синий. Это название пигмента. Все окей, мы знаем, что это ПБ-28. Но какие-то пигменты там были с очень странными названиями. Я не смогла найти никаких аналогов и никаких названий этих пигментов. Там была какая-то очень интересная желтая, например. Я попробовала погуглить и нагуглила какую-то книжку тоже репринтную, очень старую, в которой тоже этот пигмент просто так же назывался. А что он из себя представляет, выяснить так и не удалось. Ну, возможно, можно спросить у самой Невской палитры, что они думают на этот счет. У меня насыпалось уже на стол довольно много клея. Не знаю, краски вроде бы выглядят нормально. Мыть их на вид не надо. Ну, давайте посмотрим, что получится. Еще, кстати, в ГОСТе на краске была информация о том, как их принимать. Правила приемки, как их тестировать, как тестировать на светостойкость, на липкость, на какие-то еще качества. Это тоже так занимательно. Там даже есть
схемы аппаратов, на которых краски тестировались. Если вы такой же любитель все проанализировать, как и я, то я прям очень рекомендую этот ГОСТ почитать. Вот эта бумажка чуть-чуть неаккуратно отрывается. Фиолетовый как-то выглядит странно. Вообще очень черный на вид. Ну ладно. Я закончила первый ряд и сразу наклею бумажки, чтобы они у меня не потерялись. Бумажки я буду наклеивать в свой акварель воркбук Макс Гуцевский. Я в него добавила целую кучу дополнительных просто листиков в клеточку. И как раз листик в клеточку — это самое подходящее место, чтобы информацию про краски добавить. Я знаю, что настоящие художники, которые с детства работают с этими красками, никакие такие себе красивые наклейки и выкраски не делают, потому что они знают эти краски наизусть, знают все их свойства. Им просто никакие такие выкраски не нужны. Они и так хорошо представляют, что с чем смешивается, что с чем хорошо смешивается, что с чем некрасиво смешивается, когда грязь получается. Но я не такой профессиональный человек, я люблю систематизировать и анализировать, поэтому я себе всегда все выкрашиваю. Первый ряд готов. Переходим ко второму. Пока я увлекалась распаковкой красок, у меня до 0 разрядился аккумулятор на фотоаппарате. Ну ладно. Вот такая картинка получилась. Краски распакованные. Чуть-чуть убрала клей и остатки фольги. И можно приступать к выкраске. Я сначала выкрашу маленькую карточку. И потом уже перейду к своим более подробным, более интересным карточкам. А маленькую я выкрашу для того, чтобы посмотреть, какие вообще цвета, какой вообще потенциал есть в этой коробке. Пока мне не до конца все-таки понятно это. Окей, перед тем, как начать пользоваться красками, не помешает их немного размочить. Я буду прямо из пипетки просто по капельке чистой воды капать в каждую кюветку. Можно из пульверизатора это все делать, но мне нравится так. Дальше я возьму палитру и буду сразу на палитре пытаться смотреть, где у меня какая краска из нужных мне находится. У меня такая палитра немножко хитрая. От авторов книги «Синий и желтый не дают зеленый». Здесь есть разделение по теплым, холодным цветам. Холодный желтый, теплый желтый. То же самое с красными. Теплый красный, холодный красный. В общем, очень удобная штука. И я попробую на ней как раз выбирать, какие у меня будут основные цвета. То есть мне нужно выбрать 6 основных и потом уже дополнительные. Но пока я буду просто все подряд кюветки из коробки выкрашивать и смотреть, какая куда примерно подойдет. Потом уже буду делать выводы о том, что в коробке. Начинаю с лимонной. Лимонная у нас сюда пойдет. Сразу можно пробовать ее выкрасить. Кисточку, конечно же, нужно обязательно хорошо промыть. У меня даже 2 банки с водой стоит. Одна для грязной воды, вторая для чистой. Дальше кадмий желтый. Это теплое желтое.
Дальше у нас идет охра. Она еще теплее, чем кадмий. Получается, с палитрой у меня вот такая картинка. Лимонный кадмий, желтый кадмий, следующая будет охра. Она пойдет, соответственно, куда-то примерно вот сюда. Ну, как-то не очень хорошо набралась, но, в принципе, для такой выкраски подойдет. И дальше золотистая, которая как бы еще не совсем оранжевая, но уже не максимально желтая. Ну, допустим, когда-то сюда она пойдет. Мне пока, в принципе, не важно прям четко это все расположить. Мне пока важно как-то посмотреть общую картинку. Тициановая. Уже очень сильно оранжевая. Даже, наверное, оранжево-красная. Куда-то вот сюда пойдет. Кадмий красный. Это еще одна краска из главных 6. Кадмий красный в палитру пойдет вот сюда. Дальше сложные цвета. Железоокисная и английская. Они тоже какие-то такие теплые, красно-оранжевые. Вот здесь, наверное. Первое. Главное запомнить, где какая в палитре. Окей. Дальше идут холодные красные. Не могу сказать, что они мне очень нравятся по тем пигментам, которые здесь предлагаются, но большого выбора нет, поэтому холодная красная, главная карминовая, идет вот сюда. А Караплак, он такой какой-то очень сложный цвет. Но тоже холодный. Пока вот сюда его добавила, но вообще он кажется даже ближе к красным. Чуть теплее, чем карминовая. Но пока пусть будет так. И дальше у нас идет фиолетовая, с которой тоже не все так хорошо, как хотелось бы. Фиолетовую. Помещаем куда-то сюда. Ультрамарин, который у нас является теплым синим. И как теплый синий он у меня пойдет вот в эту вот большую ячейку главных цветов. Хотя вот я его выкрасила, и он такой довольно холодный. Не выглядит очень теплым синим. Дальше голубая фтала. Должна быть холодная. И должна быть, ну, вот такая в главных холодных, поэтому тоже идет в главную ячейку. Очень яркий цвет. Кобальт синий. Кобальт синий, по идее, такой должен быть нейтральный синий, не холодный, не теплый. Но потом можно будет посмотреть, как он будет смешиваться с желтой в зеленые и с красным в фиолетовые, и тогда можно будет понять, он больше теплый или холодный. Дальше пока просто куда-то в нейтральное место вот сюда его добавила. Дальше у нас начинается интересное. Дальше у нас идет индиго, сложный цвет. Он, по идее, должен быть сине-фиолетовый, поэтому я его, наверное, куда-то вот сюда добавлю. Хотя вот на вид он выглядит не очень фиолетовым.
Скорее даже куда-то сюда бы подошел. Ну, окей, с этим разберемся попозже. И пошли зеленые. Первая зеленая, которую тут предлагают, это такая желто-зеленая смесь из двух пигментов. И она пойдет, ну, наверное, вот сюда. Желто-зеленый. Вот, мы уже почти закончили круг. Попробую показать палитру. Вот так она выглядит. Прошли круг от желтой, лимонной до зелено-желтой. Дальше изумрудная, которая стала зеленой, и она холодно-зеленая, ну, допустим, куда-то вот сюда. Очень полезный в хозяйстве цвет. И следующая просто зеленая. Ну, давайте вот сюда ее поместим. Зеленая это была последняя, про которую хоть что-то можно было сказать, потому что дальше начинаются коричневые. Земельные цвета, про которые сложно сказать, они больше желтые, или они больше зеленые, или они больше красные, или какие-то еще. Первый цвет здесь сепия, первый цвет здесь сиена, натуральная, по идее, она должна быть такая теплая желтая. По идее, она у меня где-то здесь за охрой должна разместиться. Здесь как раз я для нее оставила место. Кстати, краска сама как-то выглядит немножко странно, с какими-то частичками непонятными. Но, может быть, это временная проблема. Посмотрим. Дальше идет умбра. Умбра, причем какая-то очень сложная у Невской палитра краска. Там намешано сразу несколько пигментов. И она на вид довольно холодная. Трудно понять, куда ее добавить. Я ее давайте пока добавлю вот сюда. Она такая коричнево-зеленая, еще причем немножко мыльная. Скорее, да, зеленоватая, чем желтоватая. Умбра жженая. Посмотрим, что от нее ждать. Тоже какой-то коричневый, более теплый вроде бы, чем умбра. Тоже пока просто в уголок добавлю. Ну да, если вот здесь посмотреть их рядом, выкраску, то видно, что умбра жженая, более теплая, чем просто умбра. Но все равно сложно понять, к какому цвету ее отнести. Красный, оранжевый, желтый. И дальше начинается еще более интересная история. Дальше Марс коричневый. Тоже в уголке его выкрашу. Тоже он с какими-то вкраплениями. По идее, такого быть не должно в краске. Хотя какие-то такие эффекты, какой-то такой осадок можно использовать в таких целях каких-то своих, что-нибудь такое рисовать, где должен быть осадок. Дальше сепия. Тоже сложная краска, должна быть более теплая. В серединке пока ее выкрашу. И последняя, черная, нейтральная. Тоже сложная краска. Тоже пока серединку добавила. И не густо буду ее набирать, чтобы хоть какой-то был смысл в ее выкрашивании, чтобы был не просто глухой черный. Ну, как-то так. Окей. Вот такая получилась у меня картинка.
Дальше я буду выкрашивать краски по одной на карточках, где можно будет посмотреть дополнительную информацию, дополнительные смеси. И вот так у меня сейчас выглядит палитра. То есть у меня в качестве холодный желтый лимонный кадмий, в качестве теплый желтый кадмий, дальше красный кадмий в качестве теплый красный и карминовая в качестве холодный красный. В качестве теплого синего синий ультрамарин, в качестве холодного фтала. И, в принципе, вот, да, достаточно такого набора, даже вот этих просто 6 цветов, для того, чтобы что-то интересное получить. Ну, давайте дальше смотреть, что это за краски, что с ними делать.